присасывается. Не боятся сейчас воды холодной? Можно экспериментировать. Ну, можно экспериментировать. Во-первых, если вы захотите, вы их сможете видеть. Настроиться, чувствовать, там, отслеживать. То есть, не вопрос в том, что вы их однозначно видите. А вопрос что снова это как вот с памятью. Вот, память у вас есть. Она есть. Ну есть. Вот так. И возможность их всех видеть у вас тоже, в принципе, есть. И я уверен, что если мы сейчас как-то по памяти вашей пробежимся, то найдем, что какие-то видения у вас были. Хоть, mm -hmm. хоть когда... Не было. Mm -hmm. Поэтому как бы, вопрос только, чтобы использовать тот опыт его дальше развивать и все. И без внимательности снова никакого тонкого видения вообще невозможно. Mm -hmm. Так вот, я предлагаю вначале о плохом, то есть разобраться. Иска искажателей, так как даже в поучениях Сагаста предписывается о том, что если заводятся разные искажатели, то нужно, соответственно, этот вопрос изучить и всем праведным славянам доложить о том, что есть такие. Ну и напоминаю, что я советую вам просмотреть ее видео. Запомнили, как она называется? «Память. Книжка на Да. Вот. вот снова наталья. опять место памяти. Наталья. Кто? Наталья, а я... Вообще-то я говорю не за какую-нибудь там Наталью, которую я вообще не слышал, а говорю конкретно за видео «Мифы о русской мифологии» автор Александра Баркова. Александра То есть повторяю, что в начале своего видео она как бы перечисляет все свои регалии, заслуги, там научное звание, хоть нужно понимать, что ее наличие у нее каких-либо дипломов не доказывает, что она специалист по рассматриваемому вопросу. Больше того, она как бы э, теоретически касается ну, того, что называется славянская или как она говорит русская мифология, а при этом там э, среди ее регалий уточняется, что она специалистка по японскому кимоно, специалистка по толке, ну и вообще каким она боком к э, изучению древних традиций не совсем понятно. Ну ладно. Э, однако суть в том, что я ближе к концу ее видео это хорошо прослеживается что у нее нет стремления найти истину вот там есть некоторые научные споры и она вместо того чтобы разобраться какой какая точка зрения права и в чем права и как их или объединить или как выработать более совершенный взгляд или как что сделать зачем вместо всего этого она говорит что как бы может и те правы может и те правы и как бы ну, не туда, ни сюда. Ну, по крайней мере, она за то, что они спорят, она их однозначно как бы критикует. Ну, это так. Идем конкретно по пунктам ее лекции. То есть, фактически, она вначале произносит фразу ⁇ лекция в несколько негативном ключе о том, чего у нас нет ⁇ Ох, как интересно, представляете? То есть, вот как она себе представляла рассказывать о том, чего нет. Вот это даже с точки зрения физики было бы интересно, если бы она начала рассказывать о какой-то материи, которой нет. Там. Но по факту... Если чего-то нет, так его и нет, так и говорить нет. Ну, Больше того, зачем... Если этого нет, то зачем об этом говорить? И лучше дать людям достоверную информацию, чтобы они сами уже изучали, развивались или указать, где эта информация есть. Потому что если люди разумные, если у них есть достоверная информация, то они с легкостью опровергнут любой вынос. А, однако в дальнейшем под понятием нет Александра Барникова имеет в виду спорные вопросы. Вот вы знаете, что Велисову книгу не все ученые признают. Например, помните, я вам за Залезняка рассказывал? Не очень помню, но я помню тот факт, что ее не все признают. Залезняк, например, критикует Велесову книгу, говорит, что язык у нее не такой, каким должен быть. Я знаю. Он считает, что Залезняк специалист по новгородским грамотам. Mm -hmm. И вот, кстати, я считаю Залезняка достаточно качественным специалистом по новгородским грамотам. Вот я просмотрел ее ряд там, занятий всяких. И по какой отрасли она специалист, мне непонятно. То есть я у нее не заметил ни глубины знаний, ни широты взгляда. А у Залезняка конкретно глубина знаний новгородских грамот. Хоть тоже без широты взгляда. Но, понимаете, она как? Она э, под мифами, под выдумками сразу ставит Велесову книгу. Что вот Велесова книга — это однозначно подделка. В то время как э, Вообще ученые так не считают. И на Украине, и в России, и в других странах есть те ученые, те группы ученых, которые считают Велесову книгу подделкой. И есть те группы ученых, которые Велесову книгу считают достоверной. Одно время Велесова книга, ну отчасти и сейчас, использовалась даже в школьной программе Украины. Да и многие современные российские Исследователи, которые вот находятся на передовой, так сказать, исторических изучении, они также ее используют. Дальше. Что же касается споров о вражде Перуна и Велеса, функциях Макаши и космогонической сфере распространения власти рода, то это получается вообще споры исключительно в рамках одного узкого круга ученых Ссср. И в этих спорах точка так и не поставлю, понимаете? А она там уже некоторые говорит, что вот они придумывают, а некоторые говорит, что вот они правы. Это там небольшой круг ученых. Один имеет одни факты, другой другие. Вот они там и спорят там. Дрался Перун с Велесом или не дрался. Такие у Макаши функции или не такие. Там род это просто Бог рождения или род это Всевышний. Поскольку они не имеют физических знаний, то как бы вот они там спорят, используя разные факты воинственность, миролюбивость или миролюбивая воинственность славян. Она эти вопросы тоже, в принципе, путает, потому что это вопросы неоднозначные, и я вообще не считаю, что эти вопросы можно... Вот так пытаться однозначно сказать, что славяне всегда были миролюбивы или всегда воинственны. Вот помните, что было в начале заката? Что наши предки воевали с кучей нечисти. А допустим, есть куча текстов, допустим, тоже начало жития Саагаста, где никаких войн, в принципе, Саагаст мирно пасет корови быков в украинских степях. То есть получается абсолютный мир и благодать. Ну позже уже началась война с Раваной, однако это совсем другая история. То есть получается, что в какие-то какие исторические этапы, в каких-то конкретных ситуациях и в каких-то конкретных местностях славяне становятся воинами, такими суровыми, а в каких-то абсолютно миролюбивые и добры. А она пытается однозначно сказать, что в принципе вообще славяне как бы не воинственный народ, что также как бы неправильно. В общем, получается, что э, она заранее обвиняет, как бы называет мифами, называет выдумками, э, альтернативные какие-то знания, альтернативные точки зрения, альтернативные научные концепции, при этом, что это альтернативные научные концепции, существующие в рамках официальной науки. Вот есть одна концепция, есть там другая, третья, какая-то может более популярна, какая-то менее, за какой-то больше ученых, за какой-то меньше, но это все научные концепции. А она, получается, те научные концепции, которые ей не нравятся, она сразу же объявляет подделками, выдумками и какими-то бредними авторами. Так что здесь нужно понимать, что у нее нет или честности, или разумности, или того и другого. Ну, она, может быть, недостаточно, ты говорила на початку, недостаточно подготовленная людина. Просто маючи всякие дипломы и все иншезамыли. Ну да, то есть. Смотрите, и... первое еще то, что дипломы далеко не все касаются вообще ну, культурологии. Тайм, и, да. и далеко не там вообще, конкретно по славянской мифологии, что-то там она ни одного диплома своего не называла. Или по славянской традиции. То, что около, там, там, где-то, как-то, вот это уже другое. Но ну, около это уже не то. Итак, дальше идем. Она также высказала, что, ну, небольшая такая цитата. В самый конец 80-х годов не было чего читать по славянской мифологии. Представляете, такое высказывание. То есть она утверждает, что в 80-х годах вообще не было книг по славянской культуре. Ну, уже не встречалась. Хоть, допустим, я знаю, что... Ну, даже у моего деда, который интересовался и историей, и в частности какими-то изысканиями по древней культуре, у него было достаточно большое количество и журналов типа наука и религия, и многих других и книг, и каких-то публицистических материалов. То есть и они были и 70-х, и 60-х, и 50-х, и 80-х годов. То есть я не знаю, может конкретно вот каких-то огромных трудов, или каких она там себе хочет, может таких, как она хочет, просто не было. Но больше того, даже ученые еще в 19-м столетии, и еще если брать западных хронистов, то они еще раньше писали о славянской культуре, и есть эти все сведения византийские историки и саксонская хроника то есть а позднее кроме того же рыбакова топорова и фоминсона куча статей в той же науке религии куча разных книг по атеизму а вот так сказать, советский атеизм во многих книгах, которые позиционировались как бы атеистически, то там предоставлялась достаточно такая обширная база знаний по древним культурам. Просто они критиковали, как бы хотели доказать, что никаких богов нету, но в принципе они все равно излагали данные о реально существующих в древности понятиях, явлениях и так дальше. И дальше она еще такую шутку высказывает, что типа, ну, как бы славянские, так сказать, какие-то знания, славянские мифы, это все наводил и говорит шутка, ну как шутку говорит, что миф пятого века, автор жив, там миф еще какого-то века, автор жив и порадует новым творчеством. То есть как бы говорит, что сейчас все придумывается. Хоть с другой стороны, Вселенная наша возникла десятки миллиардов лет назад, а человек, написавший теорию относительности, которая объясняет Вселенную, сделал это только в 20-м столетии. Дальше Америка, американские континенты и даже со своим населением существовали миллионы и тысячи лет прекрасно сами себе, но вот Колумб открыл... Как бы, ну заново открыл, вторично открыл. Тем не менее, ему причисляется право открывателя. Там то э, сама идея проекции Меркатора, она объективно существующая, но вот Меркатор ее э, создал. Поэтому как бы она и называется проекция Меркатора. Поэтому если какой-то ученый находит какие-то древние знания или даже древние мифы и публикует их, то что в этом плохого, что обозначается, что это его работа. То есть у нее, опять же, какие-то необоснованные нападки и попытки всех прокритиковать и на этом самой, так сказать, возвысить. И дальше, то есть вообще в том, как она это все произносила, я понимаю, что она не совсем понимает понятие самого слова миф. Слово миф происходит из древнегреческого языка и дословно означает слово ⁇ рассказ ⁇ или ⁇ речь ⁇ то есть, понимаете, вот сейчас как бы под словом мифы подразумевается что-то выдуманное. также. Ну, я сама так не тоже mm -hmm. давно так думала. Не, ну в, в каком-то смысле то, что сейчас выдается за мифы, это в действительности в большинстве случаев выдумано. Но вот если берем само слово, ну, вот греческое слово, которое переводится как миф, его еще можно переводить как мид. Митас это дословно слово, речь, рассказ, или даже можно как мысль истолковывать. То есть да, это определенные рассказанные соображения о каких-то э, древних событиях, о каких-то древних явлениях. Да, эти рассказы, эти мысли могут быть и немного ложными, могут быть и настоящими. Но само в себе слово ⁇ миф ⁇ оно не несет какой-то негативной окраски и изначально не означало что-то вымышленное. Понятно это приблизительно? А дальше. Там, получается, она начинает критиковать Велесову книгу и говорит, что в 50-е годы 20-го столетия, ну, соответственно, очевидно, она имеет в виду российско-украинскую миграцию в Америке, что, соответственно, там начинают писать, что хорошо было бы найти дохристианские источники славянской традиции, и так саркастично говорит, ну и позднее находятся дощечки. Как вы думаете, что в ее таком высказывании неправильно? Может не сначала, может главное. То есть главное, кто Шукра Рахман, это не тот, кто там кого-то когда-то учил. А главное, Шукра Рахман, это тот, кто искал сознание Всевышнего. И тот, кто во всей Вселенной является лучше всего настроенным на Всевышнего. И как бы это с ведической, с его точки зрения, самое главное в а все остальное там учил, учил, хорошо, как бы там был, и там был, и такие у него истории в жизни были, и другие. Но когда-то к нему подошел Бог крода. И крода попросил его, чтобы он сообщил такие обряды, которые помогут э, исправить ошибки при обрядах проводимых священнослужителей. Yes. То есть обычно э, так водилось, что если допущены ошибки, то надо переделывать весь процесс. И надо там ну, достаточно такие суровые покаяния исполнять. И только тогда это ну, исправляется. Однако Шукра Рахман описал три обряда таких. Что, соответственно, если в ходе одного из четырех праздниц допущены ну, не совсем ужасные ошибки, то тогда человек должен повторять Манкараю не на четках, а на свечке. Что мы, собственно, исполнили. И даже у нас пальцы остались. Угу. Ну, чувствуется. Что? Дайте пальцы пожаренность? Угу. Ну, у меня тоже пожаренность есть, но как бы... Ну, не сильно, но... Она сильно. Я указательный палец пожарил. Я там когда-то, та самое, попадал в про прожарку. Ну тоже три пальца. Ну, ничего, я думаю, что выживем. Я думаю, что выживем. Потому что, учитывая, что мы начали обряд после заката, то есть это... Нарушение. Да. И только сам вот этот обряд может помочь убрать это дело. Ну, так это один метод. Однако. А, ну да, один метод. А, а. Есть, да? Второй метод – это зажигание большого ахнища и стояние перед ним практически рядом с воздетыми вверх руками. Носим, а и чтение мантры после третьего круга мантры необходимо прыгать через огнище, повторяя мантру. И каждый кружок считается одним, ну как бы во время, не каждый кружок, а каждый прыжок, как бы угу. это одно повторение. Во время каждого прыжка нужно один раз повторить мантру. Да. Там делается некий такой навес над огнем, и священнослужитель сидит в дыму, в жаре и практически жарится заживо. Mm -hmm. Ну так, чтобы не совсем помереть. И вот, если при всем этом он оттуда не сбегает и еще сохраняет возможности осознавать происходящее и повторять мантру, то он должен там повторять мантру. И, соответственно, Ардан Мирослав там залез на такое, надышался этими вот. И чуть не помер. Ну, избежала оттуда, короче. Не захотел доделать. А Шукра Рахман в первую очередь на себе все эти обряды испытывал. Там даже он решил 9 лет вместо стандартного повторения Манкарай на четках использовать свечи или лучины для повторения манкарай. Свечи или лучины? Да. Так вообще дымо помню. Ну да. А, соответственно, дальше также он на себе испытывал и метод стояния. Он два месяца стоял перед огнем. И он на себе испытывал метод, ну, как бы поджаривания фактически. Он сидел на тех, как бы, штуках и читал Манкарай. И тогда, как бы, к нему пришла дочь Индра предложить ему помощь и как-то... Долгая история. Вот вкратце происхождение обряда. Ну, еще, допустим, там есть некоторые разновидности. И насчет свечи тоже при некоторых случаях может быть, что надо, допустим, такую конструкцию поставить. И над одной, как бы, на огне одной повторять манкараю, а другая при этом должна жарить в центр ладони. Есть такая версия. А там, где вместо того, чтобы стоять перед огнем, есть версия, что зажечь пять, а, вернее, 4 огнища и сесть по центру и там медитировать. Между четырьмя огнищами. Жахлил. Это же треба все якщо налаштуватися на то все. Ну надо, а иногда а, бывает другого выхода нет. Ну правда, здесь моих а, штук тоже есть, но и ваших штук, и как это все мне насчиталось, то мне уже на пронаедение с этим переходить надо с этими днями. Там моих все больше, потому что я сидела, а когда сидишь. Да какая разница? Главное, что их настолько много, что я их за этот год не смогу исполнить. Более того, мне там иногда пост нужно осуществлять для своих разных целей, а исключительно, э, что там, сто с лишним дней получилось, да, метродата? Сто Вот, то есть, нет, я это не смогу исполнить, поэтому я через пару дней пойду разжигать тот э, огонь и стоять перед ним и читать мантры. Хоть бы погода для вас была холодная. <laughs> Тебе легче <проносить>. Ну да. <смех> <смех> ну да. <смех> <смех> не, ну как, как бы если Всевышний Шукра Рахман решат меня таким путем благословить, я не против. Но э, я постараюсь это как можно скорее осуществить. То есть э, В принципе я сегодня им позвоню и скажу, что мне нужна такая возможность. Однако возвращаемся к вам вам надо взять вот эти две свечи mm -hmm. на которых я повторял и сохранить вы их будете использовать вместо своих просто поскольку как бы я вас знаю то э, я как бы условно говоря впечатываю в них идею что пусть они принесут пользу вам mm -hmm. а вот поскольку я вашу мать не знаю то как бы тяжело будет что-то какую-то такую идею передать относительно ее. Однако вы ее знаете. И вот э, с помощью этих двух свечей, которые, на которых вы повторяли, э, вы должны э, от них зажечь, соответственно, другую свечу и осуществить обряд э, пересмотра как бы жизни, подсказок, где ей лучше было бы что исправить. Вы тут. Что вы запомнили? Я запомнила, что мне нужно будет взять эти эти свечи. Да. Это мои Да. А это будут ваши. Нет. Поскольку, Поскольку вы... Поскольку я знаю свою мать, то... То вам нужно с их помощью, как бы, как бы условно говоря, вот на этих вы будете медитировать за свои ошибки какие-то, чтобы они исправлялись. А на вот этих это как бы теоретически за нее ее ошибки помедитировать, чтобы они поисправлялись и чтобы в следующей жизни не повторялись. Ну, кстати, это точно запомню. Кто за матерь, кто за... На протяжении девяти дней от сегодняшнего дня. Эти можно постоянно, а вот эти на протяжении девяти. От сегодняшнего дня.